Всем привет, с вами Кия Хайтеч, и это обзор в Майнкрафте на еще один механизм. Это механизм под названием камин. Ну, не камин, печка такая. Она у нас загорается. Нажимаем кнопочку, она тушит. Смотрите, вот, загорелась. То есть, это потушит. Там вот у нас поршни. С той стороны у нас, видите, находятся раздатчики. Вот так вот. Их поставили очень просто, это все стоит. Самое тяжелое это все-таки было кнопку поставить. Ну и это оказалось несложной задачей. Ну вот такой вот себе камин можно поставить в любом доме. Механическом, ну, красивый, реально классно горит. Вот посмотрите. Особенно если вот такой вот. Не, ну круто, ярко-то. Нормально. Ну, для дома подойдет. Всем спасибо за внимание. Карту я выложу. С вами был Кирилл Хайтеч. До скорой встречи.